Частая ситуация – поставили новые тормозные колодки, а они скрипят. И первое, что думают, попался плохой товар. Но это не всегда так. Очень часто проблема не в колодках, а в том, как их подобрали или установили. Например, состав колодок может не подходить под ваш тормозной диск. Или сами диски уже изношены, тогда новые колодки начинают работать неправильно. Плюс при установке важно очищать и подготавливать тормозную систему, а это делают не всегда. В итоге появляется скрип, вибрации и ощущение, что что-то не так. Тормозная система – это не та зона, где стоит экономить или действовать наугад. Лучше сразу подобрать все правильно и быть уверенным в безопасности. Обращайтесь к нам, чтобы избежать ошибок при подборе.